Великое чудо в ту ночь совершилось. Спасителя Бог нам послал. В забытой пещере, в заброшенных яслях, младенец Божий лежал. Звезда над пещерой, как свет путеводный, сияла ученым волхвам. И громкая песнь пастухов величава и стройно неслась к небесам. С людьми вся природа в ту ночь ликовала, шумя на деревьях листы. Таинственным шепотом славили Бога и пахли сильнее цветы. Три дерева — пальма, маслина и елка — у входа в печеру росли. И первые дни в горделивом восторге младенцу поклон принесли. Прекрасная пальма его осенила зеленой короной своей, а снежных ветвей серебристой маслины закапал душистый елей. Лишь скромная елка печально стояла, она не имела даров, и взоры людей не пленял красотою ее неизменный покров. Видел-то ангел Господень, елке с любовью сказал: «Скромна ты, печали не ропчи, за это от Бога награды тебе суждена», — сказал он. И звездочки с неба скатились на елку одна за другой, и вся засияла, и пальму с маслиной затмила своей красотой. Младенец от яркого звездного света проснулся, на елку взглянул, и личико вдруг озарилось улыбкой, и ручки он к ней протянул. Исполнит спаситель свой подвиг высокий, учил и творил чудеса. За нас пострадал и, воскресший из мертвых, вознесся к Отцу в небеса. А мы с той поры каждый год вспоминаем и набожно чтим Рождество. Ребенок ли взрослый, все празднику рады, и в каждой семье торжество. Где дети, там елка богаче, беднее, но вся в золотых огоньках. И сколько веселья, и сколько восторга в незлобивых детских сердцах. В яслях спал на свежем сене тихий крошечный Христос. Месяц, вынырнув из тени, гладил лен его волос. Бык дохнул лицо младенца, и соломою шурша на упругое коленце засмотрелся, чуть дыша. Воробьи сквозь жерди крыши к яслям клынули гурьбой, а бычок, прижавшись к нише, одеяльце мял губой. Пес, прокравшись к теплой ножке, полезал ее тайком. Всех уютней было кошке, в яслях греть дитя бочком. Присмиревший белый козлик на чело его дышал. Только глупый серый ослик всех беспомощно толкал. Посмотреть бы на ребенка хоть минуточку ему. И заплакал звонко-звонко в предрассветной тишине. А Христос, раскрывший глазки, вдруг раздвинул круг зверей и с улыбкой полной ласки прошептал: «Смотри скорей!»